Друзі, нас інфо. Перші про головне поїхали. що не так давно в Донецьку поховали Януковича. Наразі точно невідомо якого з. А сьогодні розстріл Портнова, до слова на похоронах Януковича, Портнов, який Ахматов був наразі. Джерело у силах оборони та розвідки підтвердило проєкту Радіо Свобода схеми Факт вбивства Портнова в Мадриді. Інше джерело звідти повідомило, що його, начебто, застрелили неподалік школи, куди він привів дітей. Більше деталей наразі немає. Все так само, як з Кивою, зрадника знайшла смерть. Людина, яка продовжувала мати вплив. Судовото правоохоронну систему, в том числе через наближенность до Татарова, думаю, как якраз явилась нагода нагадати про те, що це за людина, а тепер инсайди, кто під ким був. Телеграм-канал Офисный Мишень Пыша принадлежащий олигарху Виктору Пинчуку издание НВ, как отмечают Дубинский, опубликовало рейтинг самых влиятельных украинцев, однако ничего общего с реальностью он, по словам Дубинского, не имеет. Я вам составлю реальный Зеленский, тут нечего обсуждать. Ермак тоже ясно. Олег Татаров, тот самый, что по словам Зеленского, первые дни СВО убивал в Киеве чеченцев вред. Без него Ермак не смог бы стать вторым, а без в кавычках «крыши Ермака» татаров со своими «мы» не мог бы быть третьим. Андрей Портнов. Без него татаров не смог бы быть третьим и заручиться поддержкой в судах. Давид Арахами. Редчайшее чувство баланса противовес Ермаку. Зона притяжения врагов Андрея Борисовича, которых не становится меньше. То есть, если верить Дубинскому, Портнов сегодня влиятельнее в Киеве, нежели куратор президентской фракции в Раде Арахами и премьер-министр. Шмыгаль в его рейтинге шестой, но как такое возможно? Про Портнова важно понимать в вот что, хотя про его бегство в Испанию было многим известно, как говорится, доподлинно. 31 января 2020 года Печерский суд Киева признал, что Портнов последние пять лет проживал на территории Украины. Казус. Это признание, однако, дало право Портнову занимать государственные посты. Портнов, как в кавычках невзначай, отмечают Дубинский, имеет особое влияние и вес в судейском сообществе. Так вот, Печерский суд признал, что Портнов якобы мог пребывать в служебной зарубежной командировке, что как бы входило в срок непрерывного проживания на территории Украины и удовлетворил требования портного, получившего возможность принимать участие в управлении государственными делами. То есть портнов, что тот Фигаро одновременно и здесь, и там. И сейчас, по всей видимости, он одновременно и в Испании, и в Украине, причем в окружении Зеленского он влиятельнее Рахами и Шмыгаля. Новость многое объясняет, в частности, внезапное исчезновение из украинских политических раскладов бывшего министра юстиции Елены Лукаш. Ее с портновым связывают особые отношения. Редакция канала не несе ответственности за высловливание окремых полит. Ітологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі підписуйтесь на канал. Переможемо разом.